Ксенія Сезонова та Людмила Юдочкіна це менеджери готелю з дуже складною назвою, але добре усім відомий шеротон. Говоримо сьогодні про час чи про годину землі, яка буде 28 березня влаштована і вже не вперше влаштовується саме в Шеротоні. Туди збирається дуже багато людей для того, аби підтримати акцію. Ну, включи свідомість, вимкни світло. Я це так називаю. Як називають менеджери готелю і організатори цього дійства цієї акції, будемо з'ясувати безпосередньо в них. Доброго вам ранку! Доброго ранку. Дівчата, давайте дійсно почнемо з того, чому, чому потрібна оця акція вам. Да? На цілу годину вимикати світло, причому ще й ввечері, людям буде якось, мабуть, не дуже зручно бачити один одного. Ну, навіщо? На Ну, как бы начнем немножко с небольшой предыстории. То есть хотелось бы вообще рассказать, что это такое, почему? Потому что очень многие люди, когда, ну, в нашем городе непосредственно, когда они слышат словосочетание "часть земли", и у них как бы возникают вопросы, что это. Вот. Ну, вообще как бы это такое мероприятие, которое было основано в 2007 году организацию по всемирной организации по защите дикой природы и оно носит скорее всего такой вот символический характер то есть как бы чтобы выключить свет на час это не преследуется цель для того чтобы сэкономить электроэнергию да то есть как бы это просто носит какой-то символический характер дабы взять и просто вот как вы сказали, повысить осознанность людей да, для борьбы с глобальным потеплением, для того, чтобы обратить внимание людей на использование наших природных ресурсов. Надмирно часто выкористывание именно, и нелогично. Именно, да, то есть как бы для того, чтобы уменьшить потребление той же бумаги, того же пластика, чтобы правильно это все утилизировать и употреблять. Вот. Ну и поэтому, то есть в 2007 году в Австралии это все началось, то есть начали а, выключать свет на один час, и буквально уже через год то есть все это возросло до огромнейших масштабов. Почему? Потому что к этому подключились ну всемирно известные огромные а, проекты. А организации, то есть... Я тоже какие Да, да, очень акции. много, как бы, да, и компания наша, да, вот Starwood, это, которая является непосредственно одной из самых э, огромных известных компаний по всему миру, она тоже как бы приняла в этом участие. И вот мы уже лично в нашем городе, уже вот четвертый да, 14 -й 14 -й год мы уже как бы занимаемся этим, организовываем сейчас Земли, это он проходит в последнюю неделю марта. Вот. Ну і якби как бы, ми набираємо, набираємо обороти, все це становиться більш масштабно ну, і це доволі такі інтересно. Да. Справа тому чекає, да, у мене запитання, коли світло в наших домівках вимикається, хоча б на 20 хвилин в людей починається паніка. Бо це ж холодильник, це плита, це комп'ютер, інтернет. Ви збираєтеся і вже в четвертий рік он поспіль он по цілій годині живете без світла, без холодильників, там мікрохвильовок і всього іншого. От паніки не виникає в цей час. Ну, конечно, мы гостей предупреждаем, особенно европейские гости, они очень чувствительны ко всем изменениям подобным, но они очень приветствуют такие акции в поддержку земли. Если честно, то вот час земли, это вообще ничто по сравнению с 365 днями в году, посвятить час для того, чтобы земля подышала, потому что действительно отключаются такие световые гиганты мира, как Эйфелева башня, Empire State Building, Лондонский мост. Все эти здания тухнут, действительно тухнут на час. Это дает такой колоссальный вклад в сохранение зонового слоя. Земля настолько делает глубокий вдох, что mm -hmm. то, что мы здесь делаем, как, ну, насколько я знаю, это мы делаем это... Море, да? Да, и сейчас мы делаем это единственное в городе. Mm -hmm. И мы надеемся, что этим событием мы повысим осознанность не только каждого отдельного человека, но и каких-то крупных организаций, которые тоже возьмутся и хотя бы на один час вот действительно побудут в этой панике, возможно, но сделают эту жертву принесут вот в нашей планете. В этом году я вообще всех, я не знаю, в какую камеру смотреть. А, да, на нас, там в камере не Я хочу э, призвать всех людей посетить наш отель, потому что до самого часа земли у нас проходят очень интересные и информационные инсталляции о том, как сохранить природные ресурсы. Э, сейчас вот у нас заканчивается неделя, которая называется «Пусть природа отдохнет», где мы показываем, сколько вообще мы из нее забираем, насколько мы утомляем ее. Следующее, со вторника у нас начнется выставка «Переработка мания», она называется, где мы показываем все опции нашего города, доступные для того, чтобы перерабатывать бумагу, пластик отдельно. Причем наша страна пока единственная в Европе, когда нам за это платят за то, что у нас забирают этот мусор. А на самом деле в Европе платят за то, чтобы у них забрали этот пластик и переработали его. Поэтому э, и в этот сам день, 28 марта э, с, э, с половины девятого до 20, половины десятого, да, последнюю субботу марта мы будем отключать свет и в этот раз это будет действительно, ну это всегда необычно, потому что в наших и проекта, те люди, которые создают нам атмосферу, это музыкальный этноколлектив барабан известный в нашем mm -hmm. городе, они играют весь час, не подключаясь, конечно же, так как они у нас акустические ни к чему. Mm -hmm. В этот раз они будут еще сопровождаться отличным таким феерическим шоу театра огня Магай, который будет выступать и зажжет вот сердца людей, для того, чтобы они дальше эту энергию понесли вот на благо планеты. Даже если у вас нет возможности присоединиться к этому в отеле, выключите дома свет на час и проведите вечер вот при просто свечках. при свечах. И действительно этим вы сделаете вклад вот, в дыхание планет вы дадите вдох. Вот. И еще и романтика какая-то. Понятно, что много световых гигантов включаются в это, А що взагалі в Європі, там в Америці, десь в розвинутих країнах, а це прийнято і зрозуміло. Але от наскільки це зрозуміло, і прийнято в Запоріжжі, наскільки ця акція масова для Запоріжжя? Хто в ній буде брати участь? от, крім ну, може готелю? вже хтось ця, свої там наміри висловив? сказав, що ми, ми доєднаємося. Ну якби нас на даний момент ось таких заявок нам не поступало. Просто от як ми вже говорили, четвертий год ми цим займаємося. А в первый год было все довольно-таки тихо и спокойно, мирно, да, то есть как бы это устраивалось непосредственно больше, наверное, для, а, не только для города, да, то есть, но ну, вы там как бы больше принимали, конечно же, а, гости отеля, да, те, кто присутствовал, конечно же, мы их обязательно предупреждаем, и они к нам присоединяются. На следующий год вот пригласили мы коллектив как раз «Барабан» за первый раз. И ребята пришли, привели своих также знакомых, друзей, то есть как бы круг уже расширился. А вот в прошлом году тоже немножечко побольше людей пришло, то есть вот с каждым годом мы все больше и больше смотрим, то есть и мы надеемся, что в этом году к нам присоединится намного больше людей. То есть. 20 и 30 просто выводят. Да, светло, просто вот хотя даже вот находясь так, у даже себя дома. Прийти, да, да даже, даже просто... не прийти, просто включить, выключить свет, да, то есть непосредственно 8.30 вечера, один час просидеть вот как без интернета, я думаю, что <laughs> ничего не будет. Даже, ломки не случится. То есть поэтому, ну, действительно мероприятие, оно довольно-таки повышающее осознанность, и просто нужно сесть и хоть немножечко подумать. Про те, а що скоро там. все всі, всі ті купалини, все те, що дає нам світло, може закінчитися, і тоді доведеться взагалі весь час жити без інтернету, світла, холодильника, пральної машинки і всього іншого. Дякуємо за те, що завітали, і дякуємо за акцію. Дійсно, сподіваємося, що свідомість буде підвищуватися наших людей. Ми не будемо просто так, навіть не тільки в акцію година землі, а й просто так використовувати зайві електроприлади і зайве непотрібне освітлення, і принаймні, виходячи з дому, будемо вимикати світло. Дякуємо ще раз і. Йдемо далі корисні поради розказують про масаж рук в домашніх умовах. Це також до речі можна робити без світла, тому готуйтеся, тренуйтеся 28-го при свічках. Робіть.